Ты помнишь дачу и качели меж тех высоких тополей, как мы взлетали и немели, и, удержавшись, еле-еле смеялись, а потом сидели в уютной комнате твоей. Был час, когда река с луною заводит стройный разговор, когда раздумывать не стоит, и виснут вишни за забор. На дачку едешь, на удачку, друзья смеялись надо мной. Я был влюблен в одну чудачку и бредил дачей и луной. Там пахло бабушкой и мамой, жила приличная семья. И я твердил друзьям упрямо, что в этом вижу счастье я, не понимая, что влюбился не в девушку, а в тишину, в цветок, который распустился, встречая летнюю луну. Здесь, ни о чем не беспокоясь, любили кушать и читать, и я опаздывал на поезд и оставался ночевать. Я был влюблен в печальный рокот деревьев, скованных луной, в шум поезда неподалеку и в девушку, само собой. 1941 год.